лункой под самой ушел.
Что по белая, интересно? А? Где белая? Не ее погода? Она любит метель. Надо кормиться пробовать. Ничего не сказал, чтобы я нажал. Меня все снимает? Ой-ой-ой. Матушки, матушки. Боец какой. Посмотрите. Какой хороший. Окушок. На что берете? Все то же самое. Ой, куда я его пускаю? Лажаем в прямом эфире. Ну вот и подошло к концу наше открытие первого льда. Клев был очень вялым. Утром подморозило до минус 27 градусов. Ну, в целом, выездом доволен. Так скажем, от нуля ушли и насладились зимней природой. Все, зима пришла к нам. Начинается сезон льда, твердой воды. Всем удачи на рыбалке. Ну, спичечно-коробковый.